Вітаю, друзі. Ви на каналі Паралельні Світи. Мене звати Анастасія Великоївани. З нами на зв'язку сьогодні астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю. І перш за все хочеться поговорити про грандіозну спецоперацію від наших спецпризначенців. Адже вчора СБУ втретє в ювілейний третій раз красива цифра вразила кримський міст вже цього разу під водою. І тепер всіх українців, звісно, що цікавить: по перше, чи доб'ють кримський міст, а по-друге, чи впаде он, а, наконец Потому всем нам этого очень хочется на самом деле. Я всегда говорил, что Крымский мост упадет. Мой первый прогноз прозвучал очень давно. Это была одна из значит, очень больших корпораций, да, то есть которая связана с, с масштабным. Это, по-моему, было ТСН, да, UA, где я сказал еще в 2015 году, что Крымский мост не устоит, и рано или поздно он будет уничтожен, разрушен, потому что в момент рождения Крымского моста была жесткая крестовая ситуация на небе, что ему не устоять. И рано или поздно он будет, конечно, уничтожен. И даже если не с первой попытки, там, помните, пролет прекрасный, как сейчас помню, 8 октября 2022 года, ну, прекраснейшая дата, вот, сразу после дня рождения Путина. Вот первая попытка. Вторая попытка. Ну, думаю, может быть, Пять попыток, помните, славно известной песни, попытка номер пять, да, так, это да. группа «Пятка», да. Поэтому, в любом случае, не устоит этот мост, но и самое главное, что нам даже ничего не надо уже даже особо предпринимать его, потому что все сделают природные штормы этой осенью зимой. Там такие будут течения, там такие штормы будут, что с окончательно и бесповоротно сама природа выведет этот мост из строя, Так что дождемся этой зимы, и там будет просто что-то невероятно. Даже Гитлер строил там этот мост через Кеченский пролив, ничего у него не получалось. Но ну, а штормы сделают свое дело, потому что самое главное, что повреждена вот эта конструкция, которая несущая конструкция этого моста. Uh -huh. Тому, как сказав мер мэр, мэр Києва, кличко мост устав абсолютно точно. Дивіться раніше Дональд Трамп казав, що у нас немає козирів в рукаві, та немає карт, якими ми можемо грати, начебто з Росією. Проте ми бачимо: по перше, удар по мосту, по-друге, удари по аеродромах. Чи буде третій удар по Москві, наприклад? Ну, вообще, сейчас, сейчас в шоке, короче. короче, что так происходит, да, там вот эта лилипутинская тварь вообще куда-то загнобилась в какой-то там подвал, там, говорят, у него 20 этажей вниз, а вообще mm -hmm. там, и он там, только крыса не высовывается, в общем-то. У него марева вокруг него, что летают дроны, сейчас его прикончат, убьют, там, и так далее. То же самое делают и другие. Нужно власти, я хочу украинскую мову, вот эти... А, там Патрушевы куда-то смотались, скрылись вообще. А где у нас а, находится Бортников, Где у нас Королев? Где они вообще? Все засели там по подвалам, да. В общем, все с ними ясно. Ну и инфаркт, и инсульт. Причем два раза инсульт получил мэр Москвы Собянин после вот всяких этих ситуаций. Да. Вот, поэтому очень такая сложная ситуация, очень трудная. Крыса до сих пор не знает, что и предпринять. Конечно, там будет мстить нам. Скорее всего, это будет на выходных, потому что у нас ходит с черной луной в знаке Скорпиона. А как раз это начиная с пятницы. Да, вот Армагеддон они могут нам устроить как бы месть за все это именно с пятницы. Пятница, суббота, воскресенье наиболее неблагоприятные дни сближения Луны, значит, с черной луной, но в любом случае, значит, следующий удар у нас готовится, конечно же, там, где эти прихвостни живут. Это прежде всего Валдай, угу. дорогие друзья. Валдай может быть уничтожен. И я вам хочу сказать только одно. Зеленский не просто так на книжном арсенале появился, да. Вдруг он, знаете, там выбирал какие-то книги, ему показалось, как бы, и он увидел... «Убийство тирана» книгу, да, решил ее купить. Как вы думаете, это черная метка. Как я всегда говорил, в год змеи свергается любой тиран. Что Сталин в год змеи в 1953 году свергался? Что, значит, Николай II, царь, вот этот кровопийца, да, которого сверли в 1917 году в год змеи. И всегда происходит соединение Сатурна и Нептуна, дорогие друзья. 1989 год. Великая, значит, катастрофа, которая геополитическая, как говорил Путин, свершилась. Пала Берлинская стена в ноябре 1989 года, как раз Сатурн соединился с Нептуном. Дорогие друзья, Сатурн, четкое соединение в этом году, вот самое точное между ними, будет происходить в чертову дюжину 13 июля. Будем смотреть, наблюдать, что будет происходить в Москве в середине июля. Возможен готовится переворот и похождение прям на Кремль очередного генерала типа значит, Евгения Пригожина. Кстати, вся операция по уничтожению российских самолетов была нами изобретена в день рождения Пригожина. Поэтому его дух летает, по некоторым данным вообще он жив. Вот. И в любом случае, с днем рождения Евгений Пригожин. Не получилось тебя уничтожить Лили Путина значит, в июне 2023 года, ну, в июне 2025 года мы уничтожили их самолеты. И самое главное, мы просто уничтожили глаза и нюх Российской Федерации. Два самолета А-50, которые действительно радары, мощные uh -huh. радары, они смотрели, просматривали все и сквозь направляли шахеды, дроны на нас, и они уничтожены, дорогие друзья. Говорят, у них остался только один действующий самолет А-50. А Власне, ціль обрана. Маємо вже її, знаємо, куди бити і знаємо по чому. А дивіться є інформація, спершу з'являлася після ударів по аеродромах спецоперації Павутина. Про те, що зі штатами консультувалися і говорили їм про те, що це буде. Натомість саме зараз речниця Білого Дому заявила, що Путін не знав про спецоперацію. Ой, не Путін, вибачаюсь, а Дональд Трамп до НЕЛТРА. Так, он не знал про эту спецоперацию. Все же таки, знал или не знал, и какая на самом деле была реакция Трампа на ось такие действия наших спецпризначенців? Ну, ничего не могло происходить без согласия союзников. Угу. Потому что такая суперспецоперация не могла происходить без разведывательной информации со спутников, естественно, американских военных. Да? В любом случае, в общих чертах, наверное, была донесена информация Дональда Трампа. Вы знаете, у него криповое сознание, он вообще не читает ничего, никаких докладов. Сейчас уже хотят ему какой-то телевизор сделать uh -huh. и по телевизору показывать последние новости. Так, так. В общих Добавили. чертах он, в принципе, понимал, что готовится что-то для плохое для... Значит, ядерная триады Российской Федерации, но не знал, что конкретно. В общих чертах я тоже могу сказать. А вот завтра я уничтожу самолеты, да. А как это произойдет? Ну, это же в деталях не был же посвящен. Как, значит, какие домики, куда проедут, на каких грузовиках, где это все будет происходить? Поэтому в общих чертах он может что-то и знал, но что конкретно, как из этого анекдота, да. Поэтому, да, абсолютно точно, Дональд Трамп все знал, поэтому его молчание. Смотрите, какая ситуация. Если бы он был против всей этой операции, он бы с яростью, с возмущением вышел, начал говорить, как это так, вот, я хочу, чтобы Россия помирилась с Украиной, перемирие, а тут вы опять это самое, все делаете для того, чтобы война не закончилась. Поэтому Дональд Трамп, я думаю, все прекрасно знал. До речі, речниця Білого Дому нещодавно заявила, що насправді Дональд Трамп притримував санкції для того, щоб використати їх проти Росії, все ж таки в потрібні моменти, як е речах тиску. Скажіть, будь ласка, чи будуть введені сполученими штатами Америки дійсно ці нові санкції? Бо ми знаємо, що закон про санкції вже навіть написаний. Они точно будут введены, но только после встречи Дональда Трампа с Лили Путиным. Последний срок, поставленный на, на явку, да, «Иди сюда, вот, давай, наконец-таки, там да, я хочу тебя видеть». Дональд Трамп зарубил стрелку на конец июня, начало июля. А Путин, как этот Лили Путин, в общем... Мы же все понимаем, там, э, там столько этих Путина, что <laughs> не соберешь сначала э, в один и тот же день. Один может со щеками ходить, так -так. С другой с павшими <laughs>, этими самыми губами. Там другой размахивает правой рукой, у друг, у второго она не просто не может как-то нормально. Тот танцует ногами, сидя, а другой нет. Короче, там вообще полный бред, да, со всем этим. Поэтому введены санкции могут быть только после личной встречи Дональда Трампа и Лили Путина. Но тот отодвигает специально значит, ее и хочет отодвинуть уже где-то до середины июля, чтобы американские значит, но вот эти власть имущие, да, там и в Конгрессе, и в Нижней Палате общин, а просто, просто ушли в отпуск. я аж когда вернутся, они аж в сентябре, то есть продолжать вот эту войну. Но Дональд Трамп прекрасно это понимает и дал последний срок конец июня. Если не пойдет на мировую леди Путин, да, то будут введены жесткие санкции из АДА. Это полностью нефтяной эмбарго. И всю нефть, которую продает Российская Федерация, полностью заменит Саудовская Аравия, которая зальет нефтью весь мир. А, и, будет, и цена нефти примерно будет та же самая, около 60 долларов за баррель нефти. Но вместо Российской Федерации Индии и Китай будут продавать эту нефть в Саудовской Аравии. Прекрасно. А нефть в Саудовской Аравии намного качественнее. Дивіться, ем, наша розвідка не так давно ем, опублікувала статистику ракет і кількості ракет, яка е, зараз є на арсеналі у Росії. Там досить значні все ж таки цифри, не дивлячись на те, що літаки побиті, але ракети залишаються і все ж таки певні літаки. Також ем, давайте ще раз проговоримо, коли нам чекати помсту і за міст, і за літаки, і в яких містах буде найнебезпечніше. От а вот сейчас Луна у нас, начиная вот особенно, уже в четверг она подходит в черной Луне, а в пятницу уже она вообще сближается с ней. А в субботу вообще точное соединение Луны и черной Луны в знаке смерти в Скорпионе. Черная Луна — это планета, связанная с темными силами. Кстати, дорогие друзья, можете заказывать у меня кармический гороскоп, натальную карту, годовой соляр, вот, что мы нагрешили в предыдущей жизни вам исправить, плюс 38 524 53 24, по вайберу, по WhatsApp, вот всегда со мной можно связаться и заказать услугу, ссылочка под описанием этого видео на мой сайт. И вот, конечно же, эпигон этого соединения пятница-суббота. Uh -huh. И Луна будет находиться в знаке смерти, Черная Луна тоже в знаке смерти и разрушения. И это самый опасный момент на ближайшее время. Если Армагеддон и произойдет, он будет в конце этой недели начиная с четверга, но скорее всего, опять же со собой. А чьи-не небезпека для киевской ГС и дни прогресс? Да, они будут бить сейчас по значит по киевской ГС дни прогресса могут ударить по мостам, могут ударить и это могут лететь кинжалы на этот раз. Видите, они сделали пробную попытку в, Никола... в Николаеве угу, и пробная так. попытка они вот там ударили в землю куда-то кинжал попал. Угу. Сейчас они вот хотят кинжалами вот эти Помните, Лили Путин говорил, что ничего не может отбиться, вообще никто не может отбить, отразить кинжалы. Ну, мы отражали фильмы, и вот они, конечно, будут бить по Киеву, по Кривому Рогу в большей степени, могут быть бить по Днепру, вот, по Запорожью, вот, по этим, и по Одессе. Вот эти города нужно особо в ближайшее время хранить, да. тем более вот запуски у них сейчас недавно были по Одессе, вот поэтому все, что они сейчас Тренировались в последние дни, вот по этим городам, в принципе, будут наноситься в конце этой недели. Ну, типа, вот такая месть. Чему же Россия взагали застусовать ядерку против нас? Нет, ядерки не будет. Дорогие друзья, мы не находимся в напряженных аспектах, а там, крестовой ситуации или удара с небес. Нет ничего такого. Всего лишь массово будет. Соединение Луны с Черной Луны в знаке смерти в Скорпионе и жесткий квадрат Плутону. Крестовая ситуация нет на Небе. А да. чудесно, Россия закупила лазеры у Китая, чтобы бороться с нашими дронами, как про это пишут некоторые ресурсы? А, ну это да, это, это весьма вероятно. Там разрабатывается вот эта космическая программа, и действительно сейчас уже разрабатывается даже, чтобы уничтожать спутники, например, американские военные спутники лазерным оружием. Это все у них в программе есть, да. Uh -huh. Звездные войны начались, да. А помните, при Рейгане ссоры начались, а, ну а после этого Советский Союз разрушился. И вот звездная программа вот этого золотого купола Америки, который создает Дональд Трамп, вот сейчас, собственно говоря, начинается. И мне кажется, что опять не выдержит финансовое состояние России, вести звездные войны, и опять разрушится уже на этот раз Россия, Россия на запчасти. Да? У нас у Польщі, у нас у Польщі звучить дивно. Проте у Польщі, у наших сусідів, не так давно з'явився новий президент Анджей Дуда вже без повноважень лідера Польщі. Все ж таки, мене цікавить, як будуть тепер складатися стосунки України і Польщі з новим президентом Навроцьким. Ну, говорять, німі таку фамілію, як Навроцький, а то можна Наврочити Чуть погано. Да? Так, так. Ничего хорошего, конечно, я не вижу, да, но и ничего плохого не будет. Нам самое главное, чтобы Туск не ушел. Если все-таки будет вот недоверие для Туска, а, кто не знает, это премьер-министр Польши, это самая главная фигура там, а, то тогда, да, будут какие-то осложнения. Но на ближайшее время есть возможность того, что тем более сам Туск говорит, а, ну, давайте по всей Польше сделайте так, вы выражаете мне доверие или нет, поэтому и пока есть слабая надежда, но все-таки она не, есть, что Пуск останется у власти и ничего не изменится. А, поэтому я с оптимизмом смотрю в будущее, ну а Зеленский уже наладил контак контакт с Навродским, да, и он первым позвонил ему чуть ли не всех стран мира и поздравил его с президентством. Ну и Навровский в ответ, в принципе, тоже неплохие слова а, ему сказал. Поэтому я думаю, Благоприятный контакт налажен, и Зеленский прекрасно успел поговорить. И у них синастрия с Навровским более-менее нормальная. Что доведется Украине официально признавать и просить прощения у Польши за Волынскую трагедию? А, вы знаете, это, это специально такой символ в характерной астрологии – выборы предводителя. Все эти нарративы были связаны исключительно для предвыборной логики. Поэтому, а со всего этого, конечно, в конечном цього народи заскальован. Я думаю, всього лишь навсіго буде произведена полная інформаціях всіх могил, які знаходяться на території Валині, і все этом всі успокоїлися. Зрозуміло вас. Тим часом Андрій Єрмак у Вашингтоні зустрівся з Кідом Келлогом. Що нам очікувати від цієї зустрічі, яких результатів? Ну, сам борт самоліту туди з. С настоящим премьер-министром Украины, кто не понимает, да, это есть у нас есть некая такая а, пань Паня Юрия, которая летит на самолете самого президента. Я сам подумал сначала, что это Зеленский летит вообще, да, а, но ну это значит летел наш вице-премьер-министр, да, и вместе, конечно же, с Ермаком, а, конечно же, они летят осваивать деньги, которые связаны, значит, с этой ресурсной значит договоренности о редкоземельных металлах, минералах и, конечно же, американцы должны нам давать, значит, какую-то финансовую помощь, в том числе и военную, да, все, все оружие, вооружение, которое нам необходимо на вторую половину года. уже заканчивается в середине этого лета, а уже дальше вот уже Юлия Свериденко все это подпишет, очень конкретно, четко, значит, обозначит, что нам необходимо, какие, значит, ракеты для Патриот, что нам необходимо вести. В общем, прекрасно работает редкоземельная сделка. Ну и самое главное, что Дональд Трамп любит победителей. Он увидел, что у Зеленского есть не, то, не просто козыри на руках, а у него сплошные тузы. И, конечно же, он будет нам теперь точно помогать. Он теперь понимает, что у Зеленского есть карта на руках. Повертаючись до теми спецоперації від СБУ стосовно Кримського мосту і аеродромів Росії, ми знаємо, що ними офіційно власноруч, грубо кажучи, керував глава СБУ Василь Малюк. Все ж таки, чи є наразі небезпека для його життя? Чи будуть росіяни якось намагатися мститися саме конкретно малюку? Ну вот в Доме смерти находятся Сатурн и Нептун. Вот сейчас в Хараре я смотрю. Харарная астрология это ответ на конкретно поставленный вопрос. Дорогие друзья, можете обращаться ко мне. У меня, я международный астролог со всего мира ко мне обращаются. Ну и подписывайтесь на мой канал, вопрос есть такой. А, и получается повешенный человек, да, либо а, повешенный осел дыбах. Короче, вот есть такой указ его ликвидировать. Но я думаю, ничего не не грозит, да. uh -huh. поэтому я думаю, то считаю, как и Зеленскому, э, в конечном итоге нет такого, чтобы кто-то добрался и его уничтожил, а то, что он, э, что он, смерть на нем висит, да, и он должен быть уничтожен а разведкой ГРУ, это точно, да. Поэтому молю, конечно же, в черный список уничтожения поставок. Хочу з вами ще поговорити про тенденції, які будуть зберігатися на фронті у червні місяці. Все ж таки, чи зупинимо ми наступ на Сумщині, і що буде на Донбасі відбуватися протягом червня місяця? У на Сумщині насправді та влікаючи удар. Нічого не стоїть бояться большого продвижения. Єдине, що вони хочуть вийти і почти вже вишли на? значит э, на, на расстоянии артиллерийского выстрела, да, то есть чтобы уничтожать Сум. К сожалению, вот так, так они вышли. Главный у них удар — это зачистить, конечно, Донецкую область. Это прежде всего Константиновка. А, значит, окружить Часовня, окружить значит, Покровск. И в большей степени они будут бросать именно туда свои части, а, войска, а также Допорожская область зачистить ее. В общем, они должны выполнять... Значит, то, что у них записано в Конституции Российской Федерации, четыре области. Поскольку в области они еще не провели референдум, то можно сказать, что это всего лишь отвлекающий маневр. Еще раз, для жителей Сум, я и на своем канале говорил, не беспокойтесь, на Сумы они не пойдут. Это не главная точка, это отвлекающий удар наступления. Ми останнім часом бачимо, що вдруге зустрічаються делегації у Туреччині, презентують свої мирні карти, свої умови для зупинення вогню. Все ж таки, які фактори можуть сприяти саме неочікуваному повороту подій, який, власне, призведе нас до миру? Зустріч Дональда Трампа і Гілі Путіна Вона назначена на саме конець іюня, може бути початок іюля. до встречи Лили Путина и Дональда Трампа не будут, сняты, не будут добавлены санкции к Российской Федерации, ну и не будет закончена война. Хотя уже на космическом плане она вот должна сейчас жестко заканчиваться. Сатурн вступил в зодиакальный знак Умна, находиться там целое лето. Сатурн — это заморозка конфликта, Овинг, знак войны. До 1 сентября есть все шансы в любой момент, чуть ли не каждый день, остановить эту подную войну. И я думаю, что вот есть все шансы ее завершить. Но раньше, чем она не закончится, чем встретится Лили Путин и Дональд Трамп. Слава тебе, Господи, вроде бы и встреча назначена на самый конец июня. У ВТК не может встречаться две стороны, Украина и Россия? Ну, это обговаривалось, это хотелка была Дональда Трампа, тем более он как-то изобразил себя как папа римский. И они все там католики, тот же самый Джей Дивенс католик, да, или Марк Рубио. И прекрасно было бы проводить Марку Рубио переговоры именно в Ватикане. Да. Но, видите, до сих пор есть ордер Гагского суда за то, что украл более 20 тысяч людей, детей Лили Путин, поэтому он не может даже... Вот, ну, понимаете, он всего боится, а как он может проехать через Италию, которая соблюдает вот этот европейский орден римской статуи. Да, да. Поэтому, скорее всего, если произойдет встреча, то это будет, конечно же, Саудовская Аравия. И, скорее всего, либо Ария, да? либо Джида, либо что-то связанное с этим. Потому что наиболее прекрасное взаимоотношение мафиозных структур Находяться между Солдовської арафії и кооперативом Мозером. Это одна мафія. Зрозуміла вас. Дякую, Влада вам за ваші прогнози. Друзі від вас, як ми завжди чекаємо ваших вподобайок під цим випуском, коментарів обов'язково. Підписуйтесь на наш канал, на канал Влада. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Звісно, що бережіть себе і обов'язково донайте на ЗСУ. Побачимось!